породы. Я хочу вас поздравить, потому что на самом деле это одно из самых редких шоу, которое проводится на сегодняшний день, наверное, не только в России, но и в мире. Норвежских лесных кошек у нас не очень много, в России совсем немного. Вот, поэтому шоу случается, ну, я думаю, что не больше десятка раз за весь год во всей России. А с учетом того, что выставки по системе, по разным системам проводятся каждые выходные фактически в году, представляете, сколько шоу проводится вообще. У нас с вами сегодня будет шоу, в котором будут участвовать юниоры, кастраты, кошки и коты. Мы с вами выберем лучшего юниора, кота, лучшего юниора, кошку из них мы выберем лучшего юниора. То же самое произойдет с кастратами. Мы выберем лучшую взрослую кошку, лучшего взрослого кота, сравним их между собой и определим, какое же животное будет самым лучшим. И в итоге вот этой легкой конкуренции мы с вами выберем самого лучшего норвежского лесного кота нашего шоу. Сейчас я попрошу доставать животных. Мы начинаем с юниора кошки номер 23. Это юниор. Возраст 6 месяцев. Смотрите, норвежские лесные кошки — это кошки аборигены, то есть это те кошки, которые могут жить в лесу. Аборигенных пород у вас с вами на самом деле немного. Это норвежские лесные, это мейн-куны, это сибиряки. Ну и бурюзский мотель, конечно. Посмотрите, норвежская лесная кошка несомненно отличается от всех других пород, которые мы с вами видели вчера и сегодня увидим еще. Посмотрите, какой у них формат тела. Абсолютно другой, не такой, как у мейн-кунов. Мейн-куны вытянутые кошки, он не такой, как у сибиряков. Сибиряки более компактные, они имеют удлиненное тело, но оно достаточно элегантное. Оно на крепких, высоких конечностях. Девочка немножко нервничает, потому что это ее, скорее всего, первая выставка. При этом они очень мощные. Посмотрите, какие лапы. Вот такая ширина лапы у котенка 6 месяцев. Насколько я могу судить, не каждая домашняя кошка взрослая будет отличаться таким размером. Посмотрите, какая у нее шерсть. Она еще только начинает расти. Мы знаем о том, что, вернее, мы знаем, вы еще не знаете, я вам сейчас расскажу о том, что у норвежских лесных кошек шерсть абсолютно другая. Она не такая, как у всех остальных. Их шерсть очень плотная, у них очень большой плотный подшерсток, и у них очень хорошо развит покровный волос. Но этот покровный волос развивается только у взрослых животных. Котята, юниоры, ну, вот этот юниор, это котенок еще, наверное, был позавчера. Они имеют пока только вот такой хорошо развитый подшерсток. Но когда мы с вами перейдем к взрослым животным, мы увидим, как должна выглядеть шерсть настоящего взрослого норвега. Но у этой кошки есть самая главная отличительная особенность, которая существует у всех норвегов. Смотрите, абсолютно прямой, правильный профиль. Вот такой профиль должен быть у всех норвежских кошек. И мы с вами увидим, что он есть фактически у всех. Я уже видел сегодня кошек на столе, они получали оценку. Сейчас мы с ними будем просто показывать шоу, рассказать вам каждое из них. Девочка очень достойная, она великолепно себя показывает, у нее великолепное тело. Смотрите, какой у нее отличный рисунок, какая у нее классная текстура шерсти. Если бы вы могли ее потрогать, вы получили истинное эстетическое удовольствие. Потому что трогать эту шубу, это просто непередаваемый восторг. Она отлично себя показывает, хорошо себя ведет. Мы отправляем ее в клетку ждать сравнения с конкурентом. Спасибо ей. Сейчас мы с вами посмотрим норвежского юниора котенка-кота. Абсолютно изумительном окрасе, это черный с белым. Посмотрите, какой он нарядный. Абсолютно черный кот. Очень активный,
очень любознательный. Сейчас он быстренько освоится, и мы с вами посмотрим, как он умеет себя показывать, как он умеет играть, как он умеет демонстрировать свой норвежский темперамент. На самом деле, несмотря на то, что Норвегия аборигенная, это кошки, которые выглядят достаточно серьезно и сурово, у них необыкновенный темперамент. Я могу сказать, что за те 2 часа, которые мы с ним сегодня общались на столе, меня всего облизали, меня всего вот так, да, обгладили, бегали, сделали кучу различных приятных вещей, поэтому я представляю, когда такая кошка дома, это, наверное, просто несомненное удовольствие, праздник и счастье. Посмотрите на этого мальчика, вот ему тоже только полгода. Как он такой полугодовой котенок? Я думаю, что многие взрослые домашние коты еще не доросли до такого размера. У него отличный шерсть, посмотрите. Она ничуть не хуже, чем у девочек, она немножко другой текстуры, другого окраса. Но она такая же плотная, такая же водоотталкивающая. Смотрите, как у него хорошо распределено белые. У него небольшие белые части на лапах, белый воротник и белая морда. Очень активный, неугомонный молодой человек с великолепным телом, с отличным хвостом. Нет, и все. Мое и все. Смотрите, вот он такой. И сейчас мы будем с вами выбирать, кто же из партнеров станет лучшим. Они оба контактные, посмотрите. Никто не зажался, не спрятался в клетку. Это нормальное поведение норвега. Вот он вот такой. Вот. Так он играет. Так он смотрит на всех. Кстати, да, забыл сказать, сегодня будущее шоу будет уникально тем, что вы будете иметь возможность самостоятельно выбрать лучшего животного шоу, независимо от моего выбора. Поэтому моя совесть сегодня будет спокойна. Я выберу того, кого считаю лучшим я, а вы потом все методом совместного голосования под моим руководством сможете выбрать того, кто понравится больше всего вам. Вы знаете, оба этих котенка абсолютно породные. И у кошки, и у кота есть все качества, которые необходимы для любого норвега. Они обладают абсолютно прямым профилем. Они обладают великолепной треугольной головой. Они обладают великолепными треугольными ушами, которые продолжают линию и треугольной головы. Смотрите, какое разное поведение. Мальчик активный, прыгает, скачет. Девочка такая у нас застенчивая. Вы знаете, я сегодня отдам первое место активности. Мальчик становится лучше тренера. У вас будет шанс реабилитировать девочку. Мы переходим к следующей категории, это категория кастрированных животных. В ней представлены также кот и кошка. Хочу вам сказать, что очень радует, что качество кастрированных животных, породных кастрированных животных в наше время достаточно высоко. Посмотрев на этого мальчика, вы всегда поймете, что это абсолютно тот же самый норвежский кот. Посмотрите, какое у него тело. Оно плотное, оно массивное, слегка удлиненное, но не длинное, как у мейн-кунов. Посмотрите на его лапы, посмотрите, какие толстые, мощные лапы. Вот его моя рука, его лапы. Не просто огромный. И я вам хочу сказать, что это кастрированный кот, но он не взрослый, это юниор. Он еще очень маленький, ему, по-моему, 8 месяцев или 9. 9, да? Ему 9 месяцев. То есть представляете, во что вырастет этот кот, когда ему будет 2 года. Мы, кстати, с вами посмотрим, во что они вырастают, когда им становится 2 года. Вот. Но при этом он еще и кастрат. Если взрослый и кастрированный кот
имеет кучу побочных эффектов в виде там желаний и всего остального, и он не набирает еще свою силу. Взрослые кастрированные коты, но это машины для убийства, если они могут это делать, только не норвежские кошки. Я вам хочу сказать, что кастрация животных это очень важно и нужно. Если вы не собираетесь заниматься полевым разведением, вы получите вот такого, абсолютно точно такого же норвежского кота, но уже не озабоченного проблемой репродукции, готовы вырасти еще большего, чем просто обычный кот. Ставим его на стол, смотрим его тело. Отличный формат, посмотрите какой. Это Нью-Йорк. Отличные, мощные лапы, мощное тело. Посмотрите, какая мощная спина. Абсолютно ровная по всей длине. Отличный хвост, который очень пропорционален к нему телу. Хвост норвежской кошки должен быть самый длинный. Когда мы смотрим мейн-кунов, и нам говорят, что у мейн-кунов длинный хвост, нас немножко обманывает. Самый длинный хвост у норвежских лесных. Вот, потом у него, смотрите, у него уже начинает сформироваться абсолютно другая шерсть. Просто для зрителей. У него формируется уже другая шерсть, она уже становится более водоотталкивающая снаружи. Но при этом он сохраняет свой отличный рисунок. Если мы с вами посмотрим на него со стороны, мы увидим, что все его тигровые полосочки еще достаточно видны. Ну и посмотрите его голову. Несомненно, вы видите тот же гордый норвежский профиль, абсолютно прямой. И вот эти небольшие среднего размера уши, которые вот так продолжают на линии его великолепной головы. Мальчик очень достоин, он немножко смущается, вот, но я думаю, что когда он будет в будущем ходить на все свои следующие шоу, будет показывать себя все лучше и лучше. Отличный представитель, пожалуйста, аплодисменты. Мы смотрим с вами второго кастрированного животного на нашей выставке, нашего норвежского шоу. Это норвежская лесная кошка. Кошки не очень любят других кошек. Это не страшно. Посмотрите на нее. Это кошка. Этой кошке, по-моему, 1,5 года, да, наверное, если не ошибаюсь. Посмотрите, какая шерсть. Видите, что она абсолютно другая. Это не то, что мы с вами видели в Нью-Йорк, это уже очень похоже на то, что мы с вами видели в предыдущем кастрате, но это уже шерсть толстого животного. Да, посмотрите, она уже другая, она уже вот такая вот водоотталкивающая, покровная, отличная шерсть. Оцените ее окрас, посмотрите, какой очень теплый, просто фактически золотой тон брауна. Вот, это очень ценится, это очень отлично, великолепно. Смотрите, как она скомпоновалась, стала похожа на такую мохнатую норвежскую кочку, да? Вот. Поэтому он такой вот вариант лесной кошки, которая в лесу, я думаю, что вы не заметите. Сейчас мы посмотрим ее тело и будем сравнивать ее и ее предыдущего конкурента. Абсолютно такой же формат. Я вам хочу отметить, что качество норвежских лесных кошек у нас в Новосибирске достаточно высокое. Я посмотрел норвежских кошек буквально несколько недель назад в европейской части России. Хочу сказать, что наши не только выступают, они значительно даже выше по качеству, чем некоторые из них. Поэтому заслуженные аплодисменты заводчиков породы, потому что работа в Новосибирске с норвежскими лесными кошками ведется очень серьезно. Я хочу сказать, что, скорее всего, это одни из немногих породных секций, которые ведут именно селекционную работу, не занимаются просто размножением, занимаются именно направленным разведением. Поэтому, если после этого шоу вам хочется приобрести котенка норвежской лесной, точно должны сделать это в Новосибирске, не где-то еще, я вам гарантирую. Смотрите на кошку. У нее возмущается, что мы забыли про нее. У нее отличный формат тела, у нее великолепная шерсть, и посмотрите, какая у нее голова. Супер просто. Отличный профиль, отличный окрас. Это вот тот случай, когда окрас очень хорошо подчеркивает ее все достоинства. Белая распределилась на ее лице так, что она подчеркивает этот перевернутый треугольник, он подчеркивает треугольность всей ее головы. И уши отлично продолжают линию клюва.
Белое распределено на груди так, что оно показывает вот этот необходимый породный треугольник, который должен быть здесь. Шерсть мы с вами увидим чуть попозже. Вот. Девочка просто отличный, великолепный представитель породы, великолепный кастрат. Сейчас мы посадим ее в клетку, сравним ее и ее предыдущего конкурента. Да, мальчик пришел в себя. Даже реагирует на наши звуки. Так. Девушка немножко расстроена, что мы так в ее процессе забыли о ней и занялись другим, нам еще немножко перекрыли ее. А зря, потому что девушка становится лучшим кастратом быстро. Мальчик не менее достоин, поверьте мне. И когда пройдет буквально полгода, может быть, наши норвеговоды порадуют на следующем шоу, вы увидите, во что он превратится, он будет просто великолепен. В данном случае звание Best Opposite Sex это не сколько не преуменьшение его достоинств, это подчеркивает достоинств взрослой кошки, которая просто отлична. Так. Друзья, мы переходим к тяжелой части нашего шоу, это кошки и коты. Очень сложно выбирать взрослых животных, потому что все, что мы видим в миллионах, в кастратах, то, что может быть когда-то вырастет или не вырастет уже никогда, но уже такое осталось, здесь оно уже должно быть представлено именно тем, чем оно представлено. Поэтому мы сейчас облегчим себе задачу и начнем с кошек, потому что кошек поменьше, а потом перейдем к тяжелой артиллерии и посмотрим котов. Так, итак, начинаем с кошек. Первый у нас идет кошка под номером 25. Пожалуйста. Посмотрите. Нет, не посмотрите. Сейчас я возьму ее на столе, будем смотреть вместе. Ну вот, это взрослое животное. Несомненное отличие ее от всех остальных – это ее шерсть. Посмотрите, это то, о чем я вам говорил. Нереального просто размера. Просто отличная покровная шерсть и просто вот такой вот подшерсток. Знаете любимый норвежский поговор? Норвеговоды знаете? Нет? А зрители? Тоже не знаете? Есть отличный норвежский поговор, который очень хорошо подходит к нашему сегодняшнему шоу, к нашей погоде. Она звучит следующим образом. Нет плохой погоды, есть плохая одежда. Вот это точно про норвежских лесных кошек. Я думаю, что и в холодное норвежское лето, и в не менее холодную сибирскую зиму, вот в этой шубе этой кошки не страшны точно никакие. Ни морозы, ни дожди, ни ливни, ни все остальное. Посмотрите на нее. Отличный формат. Он удлинен, я имею в виду формат корпус тела, да? Но при этом посмотрите, какие сильные, мускулистые ноги. Смотрите на ее хвост. Он великолепно опушен и супер соотносится с ее телом. Посмотрите, как у нее распределены цвета. Мы сегодня вообще не видели с вами такого окраса. Это черный черепаховый биколор. Красная, черная и белая. У нее всего именно столько, сколько должно быть. Вообще, норвеговоды наши очень трепетно относятся к наличию белого у кошки. И если она заявлена как биколор, то она точно биколор. Посмотрите, сколько у нее белого. Великолепно просто. Ну и, конечно же, главное достоинство норвежской кошки – это ее голова. Посмотрите, какой профиль. Это просто супер. Посмотрите, какой он прямой. Посмотрите, как красиво выходит линия лба. Посмотрите, вот так, если она вот так чуть наклонит на голову, посмотрите, какой просто великолепный треугольник. Голова кошки должна составлять равносторонний треугольник. Именно вот такой. Посмотрите, оно среднего размера, и оно продолжает вот эту линию вот этого треугольника. Просто великолепно. Кошка очень хороша. Посмотрим на ее конкурентов. Спасибо ей.
Конкурент предыдущей кошки, тоже норвежская лесная кошечка, немножко другого окраса, у нас черный, тигровый, с белым. Смотрите, кошка чуть моложе, я посмотрел уже наш список, и у нас получается, что первая кошка у нас самая старшая, остальных на полгода и помоложе. Вот. Сейчас мы поставим ее и с ним разберемся. Она чуть-чуть поменьше, потому что когда она подрастет, она станет примерно такой же. Но формат ее абсолютно такой же. Посмотрите. Она такая же вытянутая. Она на таких же абсолютно мощных, сильных лапах. Посмотрите, какая у нее шерсть. Она ничуть не хуже, чем у предыдущей. В некоторых местах даже значительно получше. Посмотрите, какой у нее отличный хвост, как он пушен. Ну и, конечно, голова. Вот она, мы смотрим ее. Абсолютно гордый, прямой норвежский брови. Отличный подбородок, просто отличный. Отличные уши, которые продолжают линию. Посмотрите на эту кошку, она просто хороша. Она немножко волнуется, потому что, как и большинство норвегов, ей абсолютно не хочется сидеть на этом столе, нужно бежать, мчаться, кого-то спасать или самой спасаться. Вот. Мы говорим огромное спасибо. Кстати, про количество белого, подожди. Вот такое количество белого называется достаточное белое пятнисто. Если предыдущая кошка триколор, то здесь количество белого триколора не дорастает. Тем не менее, кошка не становится менее прекрасной. И огромный аплодисмент, она молодец, показывала канал. Еще одна кошка в таком же окрасе, как предыдущая, черная, тигровая, с белым. Ну, здесь мы видим немножко другой темперамент, такая более флегматичная, поэтому вполне достойно себе висит. Посмотрите на это тело. Я вам хочу сказать, что из трех кошек это самая крупная. Это несомненное достоинство. Потому что Норвегия, как и любые аборигены, не должны быть мелкими. Аборигенные кошки должны быть крупными, потому что чтобы дичь поймать, завалить и съесть. Вот, маленькому котенку это будет делать крайне тяжело. Посмотрите, отличный формат тела, вытянутый на высоких длинных лапах. Посмотрите, какая немощная эта кошка. Заметьте, что это не кот. Посмотрите на ее голову. Отличный прямой профиль, великолепный подбородок и отличная треугольная форма головы. Но эти глаза, конечно, посмотрите, овальные, косо посаженные, желто-зеленые. Отличная кошка, великолепный длинный хвост. Достойный конкурент своим предыдущим соперницам, мы сами выбираем лучшую кошку. Здесь все полный релакс. Абсолютно. Здесь у нас вот он, норвежский взгляд из-под воды, такой что-то разведены. Понял, хорошо. Ну, а здесь у нас абсолютное спокойствие, потому что она знает, она лучшая кошка этого шоу. Приходим к самой тяжелой части нашего шоу. Это норвежские лесные коты. У нас их целых 4. Как мы будем выбирать, я не знаю. Вернее, я знаю, как я буду выбирать. А вы готовьтесь, потому что вы потом выбираете в том числе и лучшего кота, и лучшую кошку. Сейчас я подойду перейти, мы втроем, мы, наверное, наконец-то его вытащим. А нет, ну повезло. Но висеть он не будет, потому что он хочет бежать. Поэтому будем смотреть остальных. Ну, думаете, какой возраст у этого кота? Нет. Сколько? Еще варианты. Ну и третий вариант.
Что? Неправда, кто поднимет. А, ну как в прошлый раз, наверх, и все, я здесь и буду. Я повторю, это котенок 11 месяцев. Вот. Ему еще 10. Посмотрите, какой размер. Нереально. При этом он толстый, просто отличный, плотный кот. Справиться с ним очень легко. Столбик. Отличный формат. Отличный Прямоугольный, растянутый. Отлично. Посмотрите, какая спина. спина, как... Не знаю. Хорошие собаки. Наверное, такую спину редко найдешь. Отличный костяк. Посмотрите, какие лапы. Посмотрите, какая голова. Опа, смотрите, какие уши он поставил. Супер просто. Вот она линия, вот она продолжает ее. Посмотрите его профиль. Отлично, великолепный. Супер классный, отличный кот. Размер нереальный, нереальная энергия, очень сильный. Поверьте мне, задержать его очень тяжело. Классно. Посмотрите, как у вас кот, норвежский темперамент. Норвежские коты должны быть такими, они должны быть контактными, ласковыми и милыми. Потому что если такой кот будет злым, агрессивным и воинственным, справиться с ним будет невозможно, поверьте. Отличный кот, отправляем его в клетку, ждем конкурентов, ему аплодисменты. Ну, друзья, мы сегодня с вами, какая должна быть, еще раз, какая должна быть шерсть норвежского лесного кота. Посмотрите. Ну, нет, лев-то лысый, я с вами не соглашусь. Грива-то у него может как у льва, но все остальное как у настоящего норвега. Вот она, посмотрите. Сейчас он чуть бочком повернется. Ага, вот так. Смотрите, какая шерсть. Посмотрите, какая шерсть. У нас, кстати, в зале не очень жарко, поэтому, когда они пришли на экспертизу, я с удовольствием грелся. Они просто непередаваемое удовольствие. Посмотрите, вот он, вот его темперамент. Сейчас он нам не делает дел. Вот, поэтому мы немножко его сейчас насыпаем. Красота. Отличный кот. Просто отличный.